Вот. И с такой философией я жил. Я думал, я себе заработаю на спасение. Буду делать много добрых дел, и я себе заработаю на спасение. В жизни моих родителей э, произошел развод, вот, и отец ушел э, от нас, вот, и у меня была большая обида но, на отца. Сейчас, потом, когда мы покаялись, мы примирились, сейчас у нас хорошие отношения, вот. но на тот момент была обида, мы 10 лет не общались, ну, он хотел общаться, но я не хотел из-за этого. Вот, И э, была обида, не знаете, но ну, я считал, что я буду делать добрые дела, что это обида, мои добрые дела, они перекроют эту обиду. То есть я, скажем так, допускал определенные, ну, скажем так, было разное, было и гордость, и обида, ну, и какие-то... Но по сравнению с другими людьми, я выглядел значительно лучше, чем другие. Например, я до уверования не пил, не курил, много чего другого не было, что было у других людей и я старался грех своей жизни ограничивать вот, ну а добрые дела, думал буду работать, буду трудиться, пойду по такой линии, скажем так э, думал буду работать, ну то есть э, мое направление было я поступил в экономический университет думал через это буду разрабатывать, чтобы экономика была поднималась, это я столько добра людям сделаю и мои добрые дела, они значительно перекроют там, где я делаю может быть какие то плохие дела может эту обиду перекроют и я пойду рай. и вот с такой вот философией я жил и знаете даже в вопросе учебы и например моих действий я тогда задумался о Боге я помню избирал свою специальность когда я избирал свою специальность я поступал в 97 году и был выбор куда поступить а было такие две специальности. Одна была специальность банковское дело, и в те годы по этой специальности люди хорошо зарабатывали. Банкиры тогда была такая престижная. Ну и вторая, это было государственное и муниципальное управление. Я оканчивал Белорусский экономический университет. И знаете, там я знал, что госслужащие они получают не очень много. Но они живут за счет, ну, знаете чего, многие, за счет взяток. Но я помню, после пятого класса я был в Польше. Мы со школы ехали. И там я увидел в Польше в одном костюме одну картину. Она, скажем так, частично была библейская. Она не полностью была библейской, но частично. Там было показано ад и рай. Некоторые люди горят в аду, некоторые идут на небо. И был показан такой один человек. Он держит воз. Там сзади этого воза сидят бесы и они его гонят, кто трезубцем там бьет, кто пугой я, по, его гонит. Вот. Но такого в Библии нет, поэтому я сказал, это частично библейское. Но тем не менее, все-таки Бог использовал и этот момент, чтобы коснуться моего сердца. И там было сказано, вот это человек, который брал взятки. И знаете, и мне это так отразилось. Я помню, это, я окончил пятый класс, и вот эта картина стояла пред... Я принял решение, что никогда не буду брать взятки. Вот, и... Тогда у меня был выбор, куда поступить. Или на эту специальность, где небольшая зарплата, или на ту, где большая зарплата. Я принял решение, все-таки я поступил, где меньше зарплата, но я буду служить людям. И знаете, и в своей жизни мне было интересно и в этой сфере двигаться. И я понимал, что таким образом я буду служить Богу. И это было искреннее намерение. Я не знал, я не понимал тогда, я не был рожденным свыше. Вот. Но помню, после второго курса... А, еще такой момент, когда я учился на втором курсе, я начал уже разочаровываться в своей специальности. Я не увидел того, скажем так, того, что я хотел на этой специальности. И мой друг он предлагает мне перейти на другую специальность. Там называлась она экономическая кибернетика. Это больше было связано с экономикой, математикой. Мне это нравилось. Вот и, знаете, для меня это было так расплох. Но я принимаю решение перейти. Вот и. И это все. Для чего это говорю? Все это Бог использовал для своей славы. И после второго курса были студенческие программы в поездки в Америку. И я поехал в Америку. И знаете, когда я поехал в Америку, и мой друг тоже поехал, который предложил, и я взял с собой небольшую книжечку Новый Завет. Я там был четыре с половиной месяца. И знаете, и я начал читать Новый Завет. Но я не мог его читать. Он мне был очень сложный я за четыре с половиной месяца прочитал Евангелие от Матфея и начал только Евангелие от Марка немножко и он меня так сильно обличал вот я читаю какие-то строгие правила кто идет за мной и не берет креста своего не достоин меня ходите тесными вратами ибо широки врата ведущие погибель и многие идут ими и узы путь ведущий жизнь и немногие находят его какие-то такие места я не понимал как, как призывают какому-то такому посвящению, какому-то... Я думаю, у меня все родственники верующие, но кто так живет? То есть я понимаю, придут раз в несколько месяцев в церковь, сделают какой-то обряд, свечку поставят там, ну, чтобы так жили, как здесь написано. Да я таких людей не встречал. Думаю, может быть, я что-то недопонимаю, может, потом разберусь. Но знаете, я сильно задумывался о вечности. И я помню, в свободное время я ходил в такой тренажерный зал. И вот в этом тренажерном зале, там после тренажерного зала шел такой душ. И вот там был интересный такой душ. Там был сухой пар. И его можно было делать на 140 градусов. Ну, вы понимаете, сухой он не так, как мокрый. И вот, когда я заходил в этот душ, я делал как можно горячее воду. Ну, так, чтобы стоять можно было. Понятно, чтобы не обжигало. Но вот, насколько я выдержу. И этот пар ставил на 140 градусов. И я представлял. Вот ад. Это то же самое. Только температура еще значительно выше, и я отсюда никогда не выйду. И знаете, ко мне такой страх приходил. И это хороший страх. И мне хотелось туда исполнять все, что угодно, чтобы туда не попасть. И знаете, это был 1999 год, тогда в Беларуси зарплата была, как и в России, в долларах не очень высокая, в Америке разница была значительно больше. И сейчас разница, ну тогда была разница по сравнению с Америкой и Беларусью еще больше чем сейчас значительно. И знаете, когда приходят большие деньги, ты неверующий, то подходит какое чувство? Гордость. И ко мне тоже подходило. И вот боролись эти две, скажем так, части. С одной стороны, приходила гордость, что я такого достиг, что я, мои там другие друзья этого не достигли, там одноклассники. А, а с другой стороны, я задумался о вечности. И вот когда я задумался и заходил в этот душ, мне хотелось все что угодно отдать только чтобы не попасть в это место, в ад, имею в виду. И когда я вернулся, вот тот момент я до конца не понимал, я не видел таких верующих, Бог продолжал дальше работать э, с моим сердцем. Бог посылал верующих людей, и я перешел, когда я вернулся, хоть я вернулся в октябре, вот, э, Бог все усмотрел, и я перешел на другую специальность. И вот на этой специальности были верующие братья, учились. И они мне начали свидетельствовать об Иисусе Христе. Они пригласили меня в Минск, есть такое сообщество, сообщество студентов Христа. Это международная такая организация, что знаю, она есть в разных городах, в разных странах. Я начал туда ходить, ну, вот а там я увидел совершенно других верующих, которые молятся, поют, читают Библию. Я таких верующих не видел. И я увидел таких, о которых я читал Библии. И знаете здесь мне подарили библию были какие-то свои человеческие религиозные представления которые были не основаны на библии первоначально пытался спорить что-то вот то мне дали библию я начал читать и Бог через свое слово начал мне открывать и знаете я помню как-то иду одним вечером с этого сообщества студентов христиан и многие люди они приходят к Богу когда? когда в их жизни приходит что? трудность скорбь, проблема беда но у меня на этот момент не было ни скорби такой, ни проблемы. Наоборот, по мирским стандартам была достаточно хорошая жизнь. Престижный университет, были деньги, были друзья много. Вроде бы внешне все, то есть все хорошо по мирским стандартам. И вот я помню, как-то вечером возвращаясь от этого сообщества студентов христиан. И вот здесь уже Господь начал стучаться. Он начал давать понимание, что та вера, которую имеешь, ее недостаточно для спасения, ты что-то должен менять. Первоначально, когда я пошел, я думал, что я верующий. И я помню, иду, и было несколько мыслей. Вечер помню, хорошая погода, вот такая. И несколько было мыслей. Первое, я понимаю, что надо менять, что нужно принимать решение жить по Библии. И были несколько мыслей. Первая мысль, может быть, верить так, как я верю, ну, я же тоже верующий, ж не все-таки ж верю, что-то делаю. Ну, а потом, если что, скажу там, ну, Богу, ну, не разобрался, не допонял. Если когда что-то... Ну, я понимаю, это будет лукавство. Это не пройдет пред Богом. Была вторая мысль. Может быть, покаяться позже. Сейчас молодой. Вот. И я понимаю, потом просто не, Бог может не дать покаяния. Покаяние не на 100% зависит от меня. Бог его дает а человек отвечает, покаяться или нет. Знаете, я еще не читал Библию до этих мест Писания, я не знал этого. Но вот просто в сердце было такое понимание. И была третья мысль. Надо принимать решение жить по Библии. И знаете, и тогда было такое у меня понимание. Если ты будешь жить по Библии, это же вообще будет скучная и неинтересная жизнь. Это представь, тебе ударил одну щеку, тебе надо поставить другую. Ой-ой, это ж я приду на дискотеку, меня ударят по одной щеке, я должен буду там поставить вторую щеку. Ой-ой, думаю, это что, такая будет жизнь? Ну, я что-то не знал еще, что на дискотеке ходить нельзя. Поэтому это я говорю, когда я тогда размышлял, когда делал первые шаги. Это, мы понимаем, это грех, туда ходить нельзя. Ну, тогда я еще не знал. Это все такие были размышления у меня на тот момент. И знаете, и было такое понимание, если ты будешь жить по Библии, это ты как будто бы будешь в клетке какой-то. Того нельзя, того нельзя, того нельзя, этого тоже нельзя, этого нельзя. Вот. И было такое понимание, это будет скучная и неинтересная жизнь. И тогда я принимаю решение, ладно, сколько мне там жить, 50-60 лет еще, так приблизительно прикинул, ладно, пускай моя жизнь будет скучная и неинтересная, но зато впереди вечность. А там будет счастливая жизнь. Ну, я так прикинул своим, мне нравилась математика, знаете, я так прикинул так, что я на что меняю? Ну тут будет 50-60 лет, того нельзя, другого нельзя, это скучно, неинтересно, ладно. Но за то, что там миллиарды триллионы это же хороший обмен. И я принял решение. Ладно, буду жить по Библии. Пускай будет жить здесь, на Земле, скучно и неинтересно, но там буду вечность, зато с Богом, там будет вечная радость. Это были мои размышления. Вы понимаете, эти размышления тоже, ну, такого человека, который делает первые шаги. Ну, естественно когда я был на служении, и Господь коснулся своим сердцем. И, а, и знаете, еще такой момент расскажу. Когда я принимал решение жить по Библии, ну, то, что это такое решение принимаешь, это что Бога нельзя другого, надо твердо убедиться, что Бог есть. Ну, представь, ты то вот делать не будешь, другого, третьего, четвертого, пятого, а вдруг Бога нету. И все это напрасно. И мне хотелось тогда убедиться, что Бог есть. И я начал искать доказательства. И знаете, и Бог дал эти доказательства. Я увидел сверхъестественные действия и знания беса, и колдурья. И, и сильнейшие доказательства были определенные то, что я сам не мог победить. Я просто не представлял, как это победить, определенные, скажем так, грехи. Но когда я помолился, я увидел то, что я не мог сам победить, просто пришла какая-то сверхъестественная свобода. И это было сильнейшее, одно из сильнейших доказательств того, что Бог есть. Как такое можно объяснить? Бог дал и другие подтверждения и я убедился, что Бог есть. И я принимаю решение. Но, знаете, когда я был на служении, Господь коснулся моего сердца. И я принял решение. Может быть, даже не столько тут уже по разуму, но как бы было такое побуждение выйти и покаяться. Я вышел и покаялся. Это было 3 июня 2001 года. 3 июня этого года у меня, было, у меня был юбилей. 15 лет мне исполнилось, как я покаялся. Но, естественно, жизнь не стала скучной и неинтересной. Как вы понимаете. Это мои размышления были, чтобы будет скучно и неинтересно. Почему? Потому что я думал, что будет всего хотеться, а, а будет нельзя. Но Бог освободил от греховных желаний. Вот Бог дал новую радость, новый смысл жизни, и пришла новая радость. Жизнь не стала скучной и неинтересной. Наоборот, жизнь стала радостной радостный, радостью неба. Понятно, есть трудности, есть скорби, есть переживания, есть испытания. Разные к христианин приходят. Но то, что я ожидал, как мой плотской разум понимал, то жизнь стала совершенно другой. Она не стала скучной и неинтересной. Да, есть скорби, есть испытания. Вот. И я принял Иисуса Христа, я покаялся. И знаете, и великая радость, она наполнила мое сердце великий божий мир я помню вечер 3 июня 2001 года я тогда был в церкви на одном служении потом поехал в другую церковь мы с друзьями тогда поехали вот и я тогда шел вечером после служений этих и просто такая великая радость и великий мир божий наполнял мое сердце до этого у меня было два вопроса жизни два таких основных вопроса все остальные вопросы по сравнению с этими вопросами это было ничто Первый вопрос. Я хотел удостовериться, что Бог есть. То есть я до этого верил в Бога, но у меня не было твердого доказательства. Я хотел твердо удостовериться, что Бог есть. Второе. Если Бог есть, куда я пойду? Спасен ли я? И вот 3 июня 2001 года я имел ответы на эти два вопроса. Я был уверен, Бог есть. И второе. Я спасен я имел это внутреннее свидетельство, что мне прощены мои грехи, я омыт а кровью Христа, и мое имя записано в книге жизни. И как результат пришла великая радость в мое сердце. Не уныние, а великая радость от Духа Святого. Вот таким вот образом я покаялся и принял Иисуса Христа. Поэтому, может быть, кто-то приходит через кор. Но есть люди, которые приходят и не через кор. Они задумываются о вечности, как это было в моей жизни. Я искал смысл жизни. Неужели смысл жизни, ты живешь, и потом могила, и все, и больше ничего. Но есть смысл. Это вечность, это небеса. И Господь таким вот образом мне открылся. Вот, поэтому такое мое свидетельство, как я покаялся и принял Иисуса Христа.